Национальные проекты работают, чтобы каждый житель Видоновского сельского поселения смог развивать свои творческие таланты и способности. С весны этого года в центральной усадьбе поселения началась капитальная реконструкция Дома культуры, а уже в декабре планируется его торжественное открытие. Капитальная реконструкция стартовала ранней весной, а теперь здание не узнать ни снаружи, ни внутри. Хотя изначально местные жители предполагали, что стройка затянется как минимум на год или даже два. Казалось, что ой-ой-ой, и этой работе, наверное, никогда не суждено завершиться. Но в настоящее время прошло лето, прошел целый ряд вот этих вот работ, встреч рабочих по созданию данного Дома культуры. И сейчас мы с вами видим уже вот обновленный, почти завершенный, несмотря на большие трудности организационного плана. Мы очень-очень рады. Рады, что все это получается, рады, что и надежды у нас, имеем мы такую надежду, что все-таки в декабре мы данный Дом культуры в обновленном виде откроем. Проект реализуется по соглашению Главного управления строительства Тюменской области и администрации Упоровского района. Его профинансировали из федерального бюджета в рамках национального проекта «Культура». На сегодняшний день работа по капитальной реконструкции выполнена на 90%. Проведена полная замена инженерных сетей. Это отопление, водопровод и электропроводка. Что немаловажно, в здании появилась вентиляция, которой раньше не было. Полностью реконструирована входная группа. Кроме того, благодаря перепланировке появились новые помещения, где, скорее всего, разместят местный краеведческий музей. Практически везде, кроме концертного зала, постелили половые покрытия. Готовы туалеты, в том числе для людей с ограниченными возможностями здоровья. Здание приобрело новую жизнь. Общая стоимость капитального ремонта после аукциона составила 32 миллиона. На сегодняшний день работы произведены на 90%. Все основные работы произведены, инженерные коммуникации уже построены, отопление подключено, вентиляция тоже уже собрана. В общем, благоустройство выполнено. Благоустройством тоже предусмотрена была брусчатка вокруг здания. Кроме того, в текущем году из муниципального бюджета уже мы построили стоянку возле здания ДК. С нетерпением ждут открытия Дома культуры его работники. Они уже оценили качество проделанной работы и готовы с утроенной энергией приступить к своим обязанностям. Нравится это не то слово, это просто сказка. Вот мы не ожидали такого вообще масштаба в нашем Доме культуры. Работы прошло очень много. То есть с апреля месяца мы 16 апреля выехали, в каком плачевном состоянии был наш Дом культуры. И сейчас, глядя на эту красоту, на эти яркие краски, на это стильное здание, у нас модельная библиотека будет, цвета яркие, контрастные. То есть душа радуется и глаз точно радуется.